вкусного всем. Как-то давно начал готовить по этому рецепту, который в сети называют шукрут из свежей капусты. Потом изучая, выяснил, что шукрутам он не имеет никакого отношения, в силу именно свежей капусты. Но при этом готовлю постоянно. Это неожиданно очень вкусно, несмотря на простоту и незамысловатость компонентов, как и все блюда, имеющие несколько столетий истории. Восточно-прусская вариация капусты одно из них. Представляем сливочная капуста с беконом. Сельская классика немецкой кухни. Для приготовления потребуется немного наименований. Капуста сама собой, свежая, белокочанная, обычная для нас. Бекон, может быть подчеревок, грудинка, лишь бы с достаточным содержанием жира. Копченый. Репчатый лук, самый обычный. Сливки, тут необходимы жирные, в идеале домашние сливки. Купите на рынке петрушка, соль и перец. Я еще добавляю ложечку куркумы. В селяне в Пруссии были не бедные, куркуму могли себе позволить. Иногда в блюдо добавляют немного молотого тмина, но это на любителя. Нарежем лук кубиками среднего размера. Сельская кухня она такая, сытность, вкус, удобность, тут нет изысков формы. Бекон нам нужен копченый, Соотношение сала мяса примерно 50 на 50. Я нарежу полосками сначала, довольно широкими, пол сантиметра, сантиметр толщиной. А затем такой же ширины брусочка. Он у меня не широкий. Если широкий, можно еще разделить брусочки пополам, под кубики. Капусту взяли среднего размера, Сначала разрезаю пополам. Удаляем кочерышку. Снимаю верхние листы и буду шинковать ножом. Можно шинковкой, так будет красивее. Но в сельской кухне резали примерно, и мы будем примерно, средней ширины. Вторую половинку обработаем таким же образом. Используем всю головку. Также измельчим петрушку, отложив пару веточек для украшения. Что хорошо для таких блюд, измельчим как-нибудь, не заморачиваясь с шириной. Переходим к плите. Нам нужен глубокий сотейник, способный все это вместить, или кастрюля с толстым дном. Зажигаем огонь, средний или чуть выше. Засыпаем нарезанный бекон. Помешивая будем жарить, пока не поджарим до хрустящей корочки. И не вытопим хотя бы половину жира из него. Помешивая жарим. Аромат, который появился, затем пропитает всю нашу капусту. Это где-то от 6 до 10 минут жарки. В зависимости от ваших пожеланий, корочки. Я люблю зажаренную. Достигли желаемого, вынимаем шумовкой. Отложим пока в шкварке, а в жир засыпем лук. Тоже помешивая и не сбавляя огня, поджарим. Хотя при таком количестве лука можно сказать потушим на большом огне. В этом случае жидкость быстро выкипает. Через 3 минуты добавляем черный молотый перец. Поджарим еще минуту. Аромат перца пропитает уже насыщенный копченым ароматом жир и лук. И затем добавляем капусту. Кажется, ее много, но не обольщайтесь. Сейчас она выделит воду и значительно уменьшится в объеме. На это уйдет 6-8 минут. Посредине этого времени добавим немного соли. Тогда отдача воды пойдет интенсивно. И, конечно, перемешаем. Когда масса уменьшилась вдвое, добавляем сливки. Перемешаем, доведем до кипения, меньше огонь до чуть выше малого. И потушим 2-3 минутки. Затем добавляем куркуму. Она не обязательно, капуста и так уже получила желтоватый оттенок. Но так цвет будет благородней и появится приятный вкус. В зажиточных восточно-прусских семьях так и делали. И попробуем на соль. Немного досолим по вкусу. перемешаем и пару-тройку минут еще подушим. После этого выключаем огонь и сразу добавляем нарезанную петрушку. Перемешаем и добавляем наши шкварки копченой грудинки. ту, что жарили в самом начале. Еще раз перемешаем и сразу подаем. Идеальный гарнир – отварной в мундире картофель. Или шпецле. О том, что это и как готовить, я расскажу как-нибудь позже. Или почитайте в сети сами. А у нас картофель. Простая крестьянская еда восточных немцев. Совсем восточных. Их уже нет. Территория Восточной Пруссии принадлежит России и Польше, а кулинарное наследие осталось. Хочу заметить, очень вкусное наследие. Простое по ингредиентам, что даже удивительно, почему так вкусно. Вероятно, потому что проверено временем. Приятного аппетита! Или гутен аппетит! А нам приятно, что смотрите наше видео. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!